Здравствуйте, мои дорогие, здравствуйте. Сегодня получил несколько комментариев о том, что мои стихи что-то какие-то грустные. Ну что ж, я думаю, что я исправился, друзья. Этот стишок в скором времени, надеюсь, будет песня, называется «Клава». Конечно же, это шуточный вариант и не про меня. Себе я уколю булавкой, не верю я своим глазам. В моих дверях стояла Клавка, как будто сказочный сезам. Ее широкая улыбка дарила теплоту страны. Я испугался очень шибко, но лишь бы не было войны. На море как-то отдыхая, подставив солнышку бока, купался изредка вставая, да пригубляя коньяка. Как море синь с ума сводило, как ноги прогревал песок, напротив девушка дразнила, пила томатный красный сок. Коньяк ударил словно мастер, глаза горели словно лес. Оставил я тогда на пасти, через шезлонг сам перелез. Туда-сюда, и слово разом нас познакомило с тобой. Смотрел слегка нетрезвым глазом, ты согласилась стать женой. Через неделю я очнулся, не понимаю, что вокруг. Хоть рано утром и проснулся, почти что без похмельных мук. Один в кровати, ноги в руки, бегом бежал я от судьбы. С тех пор не пью, какие муки, пускаю дымные клубы. Спасибо.